Всем привет! В эти выходные мы отправились в село Муромцево Владимирской области посмотреть на средневековый замок Храповицкого. По легенде, Владимир Храповицкий в 80-х годах 19 столетия путешествовал по Франции. Изысканные готические соборы замка настолько восхитили его, и он поспорил с французами, что построить на русской земле подобный дворец. Усадьба Храповицкого. В 1884 году в Муромцево было начато грандиозное строительство, которым руководил известный московский архитектор Петр Бойцов. Большая территория. Здесь есть выставочный зал. Касса, наверное, можно будет пройти сейчас. Так, это скотный двор только, оказывается. Замок где-то дальше. Нам сейчас сказали. А, вот написано все. Да, а это вот оказывается только конный и скотный двор. Улыбайся и машем. И потом еще погуляем здесь. Барские пруды. Это был конный и скотный двор, сейчас идем в сам замок. Вот и сам замок, видимо. Там духовой оркестр играет. Так, чтобы был общий фон. Вот центральный вход был, видимо. Красивый замок.
Дом выстроен по проекту архитектора Петра Самойловича Бойцова. Юго-западная двухэтажная часть здания возведена в 1884 по 1887 годы по образцам средневековых и ренессансных замков Франции, расположенных вдали реки Луара. В начале 1900-х годах с северо-востока был пристроен четырехэтажный корпус, в облике которого были использованы мотивы архитектуры замков Шотландии. В советское время бывший дом дворян Харповицких являлся главным учебным корпусом Мурмансовского лесотехнического техникума. Так, а это еще въезд в сад. Сейчас мы туда тоже сходим. Приусадебный парк. Да, большой, конечно. Имение. А мы еще немного послушаем живую музыку и отправимся гулять в Барские пруды. Был выход к Барским озерам, наверное, шел. Вот информация, наверное. Это музыкальный павильон был. Музыкальный павильон располагался в пейзажной части парка на южном берегу Большого пруда. Он представлял собой открытую галерею из 5 стрельчатых арок, увенчатый зубчатым карнизом с лестничными спусками на 4 стороны. Павильон являлся композитным завершением каскадной аллеи и одним из главных объектов видовых панорам Мурмансовского парка, а также служил площадкой для выступлений местных и приглашенных музыкантов. Да, тут, наверное, когда-то было. Да и сейчас очень красиво. Туда мы, наверное, не пройдем. Вот это красота, конечно.
наверное, и церковь. Да, это церковь. Тоже какая старинная. Вон есть информация. Сейчас почитаем. Приход храма святой мученицы царицы Александры. Церковь святой мученицы Александры Римской. 1895-1899 годы. Вход был. Все, мы идем в машину. Хотим съездить еще недалеко от Мурома, есть деревня Ильи Муромца и дом, где он родился. Посетим его еще. Все равно рядышком.